Итак, храп. Из всех видов млекопитающих человек единственный, который может буквально подавиться самим собой во сне и умереть. Суть храпа заключается в том, что когда вы спите и дышите ртом, не помещающийся язык в вашей ротовой полости перекрывает дыхательные пути. Как же так произошло? Быстро развивающийся мозг в результате того, что мы придумали приготовлять пищу на огне, постепенно замещал пространство лицевого черепа, сокращая пространство у пазух носа, верхней челюсти, и из-за этого хуже начинала развиваться нижняя челюсть. Из-за этого в результате такой дизволюции постепенно нижняя челюсть начинала смещаться назад, сокращались пазухи носа, дошло до такой степени, что все зубы не помещаются в нашей полости рта, и мы единственный вид, у которого проблемы с прикусом и кривизной зубов, как сверху, так и снизу, стала нормой. В середине 19 века такой исследователь, как Сэмюэль Мортон, пытался доказать превосходство белой расы, однако доказал нечто обратное. Он собрал коллекцию более чем из 1000 черепов возрастом от 200 до нескольких тысяч лет. Именно по этим черепам можно на данный момент судить, как тогда люди выглядели и дышали. И удивительно, чем древнее череп, тем меньше у него проблем с прикусом и с перекрытием верхних дыхательных путей, находящихся в области лицевого черепа. Люди тогда ели более твердую пищу, больше двигались и лучше дышали. И похоже, у этих людей никогда не было проблем с храпом, апноэ, сопением и прочими остановками дыхания во сне. Все эти моменты можно скомпенсировать, практикуя дыхание носом. Слизистая в полости носа и в пазухах, которая умеет и набухать, и расслабляться, начинает развиваться, таким образом компенсируя все эти изменения. Еще раз, практикуйте дыхание носом, как днем, так и ночью. Это избавит вас не только от храпа, но и от множества проблем, связанных со здоровьем. На ночь также можно заклеивать рот пластырем. Еще раз, закройте рот и дышите носом днем и ночью, и во время тренировок.